В эфире телеканала «Итоги дня», в студии Надежда Саханская. Добрый вечер. В начале выпуска об основных темах. Строительство детской школы искусств в Ленске завершат к концу 2026 года. С 2020 она временно располагается в историко-краеведческом музее. Якутские офтальмологи бьют тревогу. Состояние зрения современных детей ухудшается. Близорукость, выявлявшаяся, как правило, в школьном возрасте, все чаще диагностируют у детсадовцев. Пример и ориентир для подрастающего поколения. Специальные издания в временах Великой Отечественной вручили детям войны. В Нерюнгри выбирают вожатское сердце. Свои умения и творческие способности демонстрирует энергичная молодежь. В Якутске отметили Международный день дружбы. Прошли концерты, игры, мастер-классы и литературный микрофон. Спасатели в Вилюйском районе Якутии успешно вывезли из тайги фрагмент ракеты-носителя «Союз-2-1Б», упавший после запуска 25 июля. Предварительно экологи провели замеры радиационного фона, которые показали соответствие норме. Фрагмент был распилен для удобства транспортировки и доставлен в Вилюйск в специальном контейнере. В ближайшие дни специалисты подготовят к вывозу торовый бак ракеты длиной в 15 метров. Все фрагменты будут доставлены на космодром «Восточный». Напомню, части ракеты-носителя упали в двух районах Якутии – Алданском и Вилюйском. Глава Якутии провел заседание оперативного штаба по строительству объектов образования и здравоохранения, где поставил задачу ускорить темпы работы и обеспечить ввод объектов в эксплуатацию в установленные сроки. Особое внимание уделяется строительству новой поликлиники в поселке Сангар Кобяйского улуса, которую необходимо ввести в строй до конца этого года. Также глава региона поручил до начала отопительного сезона обеспечить теплом корпуса строящегося круглогодичного детского центра отдыха и оздоровления «Полярная звезда» на 550 мест. Военная прокуратура Якутского гарнизона напоминает о возможности первоочередного зачисления в образовательные учреждения детей участников СВО. Документы, подтверждающие участие военнослужащего в спецоперации, возможно получить в воинской части по месту службы родителя или в военном комиссариате. В случае неправомерного отказа в их выдаче, волокиты либо других препятствий следует обратиться в военную прокуратуру по адресу город Якутск, улица Октябрьская, дом 8, телефон 8 411 2 44 48 09. Ну а в Ленске юные музыканты и их преподаватели в ожидании новоселья. К концу 2026-го в городе завершится строительство детской школы искусств. С 2020-го она временно располагается в историко-краеведческом музее. Подробности в следующем сюжете. От стены до стены 4 метра поместилось 2 рояля и несколько стульев. Но теснота музыканту не помеха. Произведения великих классиков ленские школьники сыграют в любом помещении. Это в здании краеведческого музея. Сюда детская школа искусств переехала 5 лет назад. Здесь у нас находится камерный зал, как мы его называем камерный, потому что он концертному никак не соответствует. Мы сейчас дверь потихонечку откроем, потому что тут занятия идут. Я вам расскажу, значит, здесь для того, чтобы провести мероприятия какие-либо, нам приходится открывать вот эту дверь. Открыть двери, поставить дополнительные стулья, иначе слушателя не разместить. В школе уже подзабыли о концертах в привычном виде. Решить проблему должно новое здание с 2 залами. Правда, пока они существуют только на бумаге. Ну, вы можете взять такие же серые, а вам сколько еще нужно добавить стульев? На полках в многочисленных коробках нотная коллекция классической музыки, учебники, награды, архивы и оборудование. В будущем их разместят в десятках кабинетах просторной новой школы. На 2-м этаже находятся классы художественного направления. Мария Тюленева постигает азы изобразительного искусства, мечтая стать архитектором. Ленчанка хочет выпускаться из эстетически красивой школы. Я очень жду переезда в новую школу, потому что, по крайней мере, снаружи она выглядит очень красивой. И это уже как бы радует. На самом деле, это здание находится довольно далеко, и я знаю, что многие добираются на автобусах, даже если живут там, довольно близко к центру.
Педагоги Ленской школы искусств выпускают на свет пианистов, скрипачей, гитаристов, вокалистов и художников. Но это не потолок. В новой школе планируют открыть отделение для взрослых и новые направления, например, балет. Долго к этому шли, да, больше 11 лет, и все-таки добились того, что нас услышали и начали строить. Поэтому я думаю, что в любом случае школа будет построена. Конечно, мы ждем прямо с нетерпением. Все, мне каждый раз, как мы собираемся на педсовете или какие-то у нас собрания, у нас педагоги все спрашивают: Татьяна Ивановна, когда же мы переедем в старое здание, в новое здание? Всем хочется туда перейти быстрее, обустроиться и начать уже работу на старом месте, но в новом здании. Пока строительство приостановлено. По информации администрации Ленского района, прежний подрядчик не выполнил обязательства. Специалисты готовятся к аукциону, чтобы выбрать исполнителя. Сдать объект нужно к концу 2026 года. Шоу должно продолжаться, и жизнь в Ленской ДШИ не останавливается. В школе проводят выставки, готовятся к конкурсам, а музыка по-прежнему наполняет каждый класс. В гостях хорошо, но дома лучше. Юные таланты Ленска заслуживают достойных условий, где они смогут раскрыть потенциал. Виктория Назина, Алекса Снин, медиакомпания «Алмазный край». Диспансеризация в Мирном за первую половину этого года позволила выявить 35 случаев сахарного диабета. В рамках диспансеризации также выявляются риски развития онкологических, сердечно-сосудистых и других опасных заболеваний. Своевременные и регулярные медосмотры позволят не только выявить заболевания на ранних стадиях, но и выявить факторы риска развития заболевания, тем самым защитив себя от грозных осложнений. Какие могут быть осложнения? Осложнения делятся на ранние и на поздние. К ранним, например, относятся диабетический кетоацидоз, молочно-кислый кетоацидоз, гипогликемическая кома, гипергликемическая кома. К поздним осложнениям относятся диабетическая полинейропатия, диабетическая нефропатия, диабетическая ретинопатия, то есть это связано с глазами. Всех людей я призываю проходить вовремя медицинский осмотр, диспансеризацию для раннего выявления заболевания. Согласно исследованию британских ученых, в 2023 году миопию у детей диагностировали в 3 раза чаще, чем 30 лет назад. Эта тенденция мировая. Сегодня в среднем от глазной болезни страдают 36% детей. Если тренд сохранится, к 2050 году половина населения планеты будет нуждаться в очках. Как ситуация с детским зрением обстоит в республике, узнавала Эржена Гармаева. Якутские офтальмологи наблюдают неутешительную динамику. Состояние зрения современных детей ухудшается. Близорукость, выявлявшаяся, как правило, в школьном возрасте, все чаще диагностируют у детсадовцев. Причины такого регресса – чрезмерное использование гаджетов, малоподвижный образ жизни и нехватка солнечного света. К сожалению, наш суровый климат и тут сыграл злую шутку. У якутских детей можно сказать, что факторы развития миопии их больше. Это долгие зимы, да, когда ребенок вынужденно сидит дома, и короткий солнечный день, когда ребенок не видит солнца. Сильно по зрению подрастающего поколения ударило еще и дистанционное обучение во время ковида. Потому врачи предостерегают, с молоду нужно беречь не только честь, но и глаза. Родителям советуют внимательно следить за своим чадом. На остроту зрения в юном возрасте может повлиять множество факторов. Наблюдая за ребенком, надо обратить внимание за его правильную осанку. На его, чтобы не было низко склоненной головы, чтобы он не приближал близко предметы к глазам. Да? Когда он смотрит телевизор, чтобы он не смотрел из-под лобья или боком, или как-то вот запрокинув голову. Иногда так проявляется астигматизм, то есть ребенок находит такое положение головы, когда ему лучше видно. Очень вредна привычка щурить глаза. Мы говорим... Обратиться за консультацией к специалисту всегда можно в детское отделение Якутской офтальмологической больницы. При необходимости тут и выпишут рецепт на очки и прооперируют при обнаружении грозных болезней. В 3 года сыну Кристины Игнатьевой поставили диагноз катаракта. Благодаря новому оборудованию маленькому Эрхану одному из первых операцию провели в родной Якутии. Операция прошла успешно. Никаких осложнений не было. Вот.
хорошие врачи, профессиональные врачи. В 2023 году якутские офтальмологи запустили проект «Сохраним зрение детям». За 2 года прямо в школах и детских садах специалисты осмотрели свыше 10 тысяч ребят. Проект продолжит работу и в предстоящем учебном году. Эржена Гармаева, Семен Семенов, Якутск. Говорят, важнее всего погода в доме. В квартире одной из жительниц Мирного она испорчена уже несколько лет. Героиня следующего сюжета Наталья Резванова стала единственной, кто живет в многоквартирном доме в районе аэропорта. Почему из здания съехали все соседи, знает Елизавета Седых. Как единственный смотритель старого замка, Наталья Резванова носит с собой увесистую связку ключей. В распоряжении Мирненки дом на 7 квартир, а соседей нет, съехали на поиски цивилизации. Жильцов уже давно люди съехали, по возможности кто куда, кто в Новосибирск, кто где. Они уже здесь не живут где-то уже года 3. С тех пор дом горел от короткого замыкания, после которого работает на времянке, и пережил взрыв батареи. Историю хранят стены с живописными разводами. Вот у нас такая ситуация происходит. Получается, обрезали 3 года назад батарею, не поменяли ее никак. Здесь дубак, получается, дома. Наталья сама себе добытчик. У бывшего мужа научилась разбираться в проводке, а воду в дом с неработающими коммуникациями приносит в 5-литровках. При этом счета за коммуналку все еще появляются в ящике. Теплообслуживание, теплообслуживание, ладно, хоть у нас еще немножко отопление есть чуть-чуть, как говорится, зимой, но оно не справляется со своими, как говорится, возможностями. Дома все время холодно. У меня есть 50-литровый бачок, который стоял на полу, он замерз. И кот у меня примерз лапами. Голые трубы зимой она утепляет одеждой. Бытовые трудности – дело 10-е, когда в соседних квартирах происходят события, достойные выпусков «Криминальная Россия». У нас тут проживали 2 бомжа, поселила у нас администрация их сюда. Как говорится, они вели плохой образ жизни, курили, там чуть не сгорели мы. В итоге они 2 года назад умерли, месяц пролежали здесь в жаре в июне месяце. Людей нету, но счета идут им. По словам Натальи, городская администрация пообещала провести дезинфекцию в помещении, но дверь на несколько лет осталась запечатанной. А ушлые люди, как и вода, всегда найдут себе путь. 2-ю квартиру вскрыли. Вот вещи лежат, вынесли они. Дому на улице Космонавтов 44 года. Здание все ближе к почве. Стены расходятся в разные стороны, появляются трещины. Капитальный ремонт в деревяшке не проводили ни разу и вряд ли уже будут. Данный дом был признан аварийным в 2018 году. В действующую программу он не вошел. Но у нас планируется новая адресная программа, в которую войдут дома, признанные аварийными с 1 января 2017 года по 1 января 2022 года. Данный дом будет включен в перечень аварийных домов, которые будут переселены в этот период. Снять другую квартиру, по примеру соседей, женщина не может, не позволяет заработок. Так что остается только ждать. Получить новое жилье или выплату Наталья сможет только в ближайшее 5-летие. Елизавета Седых, Сергей Коротких, медиакомпания «Алмазный край». Сотрудники Алданской детской библиотеки выпустили в свет книгу-брошюру «К ним в детство ворвалась война». В издание вошли 25 алданцев, детей Великой Отечественной войны. Экземпляры торжественно вручили героям повествования. Подробности у Руслана Павлова. 7-летняя Валерия с любопытством изучает новую книгу об алданцах, детях Великой Отечественной войны. Тем временем ее мама Светлана, редактор данной книги-брошюры и специалист детской библиотеки, встречает гостей. Это те самые герои 55-страничного издания под названием «К ним в детство ворвалась война». Для них это вообще гордость. Так они сегодня все наряженные пришли, счастливые. Мы когда выдавали им буклеты, первые же у нас были буклеты на каждого человека отдельно, это было столько спектра таких эмоций вообще. Мы им тут стол такой накрывали, они прям счастливы были, обнимались, целовались. На этот раз также не обошлось без горячего чая и посиделок в теплой дружественной обстановке. А пожилым и давно знающим друг друга людям было о чем поболтать и что вспомнить. По ходу встречи и вручения экземпляров издания председатель Алданского совета ветеранов, как всегда, фиксирует историческое событие. Конечно, как всегда, дело в том, что очень отрадно, что с каждым годом
наших ветеранов не забывают, пытаются о них писать, чтобы они потом, все их биографии и вся их жизнь осталась нашему поколению. Вот то, которое будет вот, сейчас, которое живет, и то, которое еще в будущем будет. То есть это замечательный праздник, потому что книга, она всегда была самым лучшим в нашей жизни, потому что через нее мы узнавали все события, все жизни наши. И наших героев. На века. Да, книга – это на века. Работа над изданием была непростой. Впрочем, авторы справились со всеми трудностями, в том числе и финансовыми, без посторонней помощи. Самым сложным было встретиться с героями проекта. Тяжело, наверное, как связаться с ними. Не все всегда могут. Кто-то болеет, кто-то еще что-то. И поэтому очень тяжело было информацию собирать о них. В следующем году авторы планируют к изданию вторую часть книги-брошюры. Сейчас идет сбор и обработка информации о еще 25 детях Великой Отечественной войны, чтобы их жизнь и трудовой путь были примером и ориентиром для потомков. Руслан Павлов, Алдан. В Якутии стартовала уникальная международная смена «Дипломаты будущего». В Центре отдыха и оздоровления детей «Сосновый Бор» 150 детей из России, Беларуси, Узбекистана осваивают искусство дипломатии через игры, технологии и культуру. Участники моделируют заседания ООН, изучают историю Великой Победы, пробуют себя в инженерном деле и посещают музеи Якутска. Организаторы программы помогают школьникам раскрыть таланты в международных отношениях. Смена объединила юных лидеров от Башкортостана до Дальнего Востока. Год от года увеличивается количество тех школьников, которые интересуются вопросами международных отношений, истории, дипломатии. Но здесь речь идет не только об этом. Мы же их приучаем любить Родину, уметь служить отчизне, понимать национальные интересы своей страны. Поэтому результаты абсолютно практически. В Нерюнгри проходит районный этап конкурса «Вожатское сердце». Это один из самых первых общероссийских конкурсов профмастерства. В Нерюнгринском районе его проводят 9-й год. Конкурсантами становятся все вожатые лагеря мужества. В этом году участников 13 человек. Продолжит тему наши коллеги из Нерюнгри. Каждое лето в детском лагере мужества вожатые и их воспитанники с нетерпением ждут полюбившийся всем конкурс «Вожатское сердце». Здесь свои умения и творческие способности демонстрируют талантливые, креативные и энергичные вожатые. «Вожатское сердце», которое проводится в мужестве, состоит из 2 этапов. Первый этап – это проведение игропрактики. Ребята вожатые вытаскивают путем жеребьевки тот отряд, для которого он проводит игропрактику, на свободную тематику по критериям оценивания в течение 20 минут. И, конечно, сегодняшний этап, он совмещает в себе визитку вожатого и творческий номер, то есть раскрытие его творческого таланта. Один из конкурсантов – Жаргал Ринчиндаржиев. Юноша 1-й год в роли вожатого. До этого он 5 лет посещал Союз детских общественных объединений «Содружество». Сегодня Жаргал ведет 14-й отряд, а это самые маленькие ребята 6-7 лет. 25 человек. Вожатые легко находят с маленькими отдыхающими общий язык через творчество, доброту и заботу. Я потерял вообще веру в жизнь, думал, что же мне делать, и тут оказалось, что вот мое призвание. И после как раз-таки вожатого я буду поступать на педагога и работать уже также с детьми. Конкурс «Вожатское сердце» всегда становится настоящим праздником для всех участников и зрителей. Компетентное жюри оценивает взаимодействие вожатых с детьми, то, как они помогают раскрыть все грани каждого участника. И именно поддержка детей, искренние эмоции и улыбки – настоящие награды для вожатых. Надо таких вожатых, которые, допустим, приходят в лагерь и сразу встречают детей, обнимают их, очень рады. У меня вожатая Маруся. У Маруси очень много плюсов, она добрая, милая. Мы всегда, когда начинаем делать какие-то смешные сценки, мы все начинаем смеяться. Самый отзывчивый – это Мирослав, потому что у нас было несколько перебоев с настроением, и он всегда нас поддерживал. Вожатый должен быть добрым, хорошим, главное не кричать на детей. Больше всего запомнилась Маруся, потому что она добрая, хорошая,
такая, много веселиться с нами. Победителей районного этапа конкурса в 2 номинациях «Помощник вожатого» и «Вожатый от 18 лет» ждет республиканский этап вожатского сердца, который пройдет в октябре 2025 года. Екатерина Павлова, Андрей Гаянов, Нерингри. Проекты якутских студентов-архитекторов можно увидеть на выставке в Национальном центре России. Здесь завершается большая выставка о развитии архитектуры в стране под названием «Рождение масштаба». В залах представлены инженерные достижения прошлого разных лет, а один из павильонов отдали под проекты сегодняшних студентов, которые только учатся. Северо-Восточный федеральный университет презентовал на этой престижной площадке свою кафедру архитектуры. Посетители смогли познакомиться с дизайн-проектом 7 экологических троп в разных особо охраняемых территориях Якутии. Задание было сделано так, чтобы из местных материалов, из доступных материалов можно было бы выполнить в современной стилистике указатели, места отдыха, малые архитектурные формы, кемпинги. Вот такие легкие сооружения, которые бы не навредили самой природе, потому что прежде всего это памятник природы. Межнациональный проект, посвященный Международному дню дружбы, объединил жителей и гостей города в атмосфере культурного разнообразия. Подробности в сюжете нашего корреспондента Степана Черненко. Ежегодно 30 июля празднуется Международный день дружбы. В Якутске этот праздник отметили с песнями, танцами и мастер-классами. Мастер-класс мы сегодня для детей, для наших и детей, и взрослых. Игровая игрушка «Зайчик на пальчик». Ну и зайки, как все равно, знают, что они дружбу объединяют. И играемся. Это изготавливалось маленьким детям. Когда, вот, например, взрослые уходили, и чтобы ребенок не скучал, на пальчик одевался эта куколка, и дети игрались. Особой популярностью пользовался литературный микрофон. Разнообразная программа включала в себя концерт с выступлениями на 8 языках народов России. А волшебное звучание хомуса в исполнении ансамбля «Сияние Севера» подарил слушателям яркие эмоции. Мы играем на хомусе, также поем. Еще у нас есть очень много инструментала. Все смешано. Лично я давно занимаюсь, около 2 лет. Вместе с празднованием Международного дня дружбы праздновали еще один – столетие газеты «Пионерская правда». Газета была создана как орган печати Всесоюзной пионерской организации, и на ее материалах было воспитано не одно поколение советских детей. Сегодня праздник у нас столетие газеты «Пионер». И мы, значит, вот здесь на празднике, на нашей дружбе, я пою песню, посвященную столетию вот этой газеты. Раньше, 50-е годы, дети нашего возраста, вот я с 50-го года, дети нашего возраста и пионеры были, комсомольцы. И неважно, какая одежда была, и все были дружные. Национальный проект «Якутск. Город дружбы и добра» стал ярким символом единства и взаимопонимания. Праздник завершился, но в сердцах его участников остались тепло и надежда на дальнейшее укрепление дружеских связей между культурами. Степан Черненко, Стас Потапов, Якутск. К этому часу все. Таким увидели этот день наши корреспонденты. Ну а я с вами прощаюсь. До встречи в эфире.